Ну, субмитница, вот э, сейчас смотришь, э, депутаты, э, комиссия выяснила, что там большие долги, порядки 2,5 или 3,5 миллиона, я так точно не знаю. Сейчас смотришь, а то винить тех, то винит тех. Но вчера я когда в был, выслушал такой момент, что 3,5 миллиона и без местной бюджетки, поддержки местного бюджета, Субмитница не вырвется вперед. Задаю вопрос мяру. А зачем защищаешь ты субмитницу? Зачем оно тебе, если ты такой честный и правильный? Ты там пишешь, что депутат Кондратенко, это его интерес, он хочет туда идти работать. Да ради бога, хочет идти туда. Дай митницу, скажи, на, покажи, как ты работаешь, если он не такой. Но факт, реальный факт, что там полная катастрофа и субмитница банкрот, это вроде факт и правда, есть документально, э, богато поховано было, подняли все ужас там долгами. И никто вопрос не сдаст, кто кирует этой митницей, а где деньги. Никто не проверяет, какими ценами ведь, э, делали это работы, кто это работы делал, почему так. Нет, мэр, мэру должно быть интересно мгновенно этот вопрос решить, а он почему-то прикрывает. Зачем? Вопрос задайте ему. Зачем? Ты же мэр, зачем защищаешь? Ты должен быть честным, тебе проблему возник, ты должен отрезать сразу. Нету этого. Одна брехня, но зато по телевизору все рассказывают, какие они хорошие. Какие они хорошие. Угробли все, что могли.